В Одессе у Черного моря стоят два шара в лонжероне, и чайка в полете крылом наводит на мысль о былом, о том, что в столетии прошлом здесь жил гениальный поэт, писал эпиграммы дотошные, вельможный высмеивал свет. Он слыл в своем круге повесой и острым весьма на язык, но с музой поэт, как известно, всегда на коротком был ты. В творениях своих благозвучных возвысил он русскую речь, и помнить об этом нам нужно, любить его слово беречь. Будем любить.